Добрый день всем, меня зовут Елена. Мой отзыв о марафоне, который называется «Магия женственности» от Елены Игнатьевой. Что хочу вам рассказать? Какая я пришла на этот марафон? Ничего не интересно. Ощущение, что в жизни ничего не происходит, что все беспросветно. Я все время переживала насчет того, что обо мне скажут, что обо мне подумают, что, возможно, мое мнение кому-то не нравится, или, может быть, я кому-то мешаю своим мнением. В общем, короче говоря, это был полный мрак. Что получилось в итоге по прохождению данного преображения, я по-другому назвать это не могу. Все поменялось. Поменялось кардинально, потому что изменились мои отношения с миром. Не просто это отношения в рамках работы, семья, хотя, конечно, и в семье, и также с дочкой моей любимой, и с любимым мужем, конечно, совершенно другие отношения сейчас, они другие, качественно другие, потому что я другая, да, потому что я сейчас открыта этому миру, которому я не доверяла. Я культивирую любовь к себе и к окружающим, конечно же, они это чувствуют, они об этом говорят, и я об этом говорю. И абсолютно все по-другому. Ощущение, что мир поменялся. А ведь он такой, какой он был. Просто мы всегда считаем, что склонны считать, скажем так, что наш мир, он враждебен, на самом деле он прекрасен. И надо ценить каждую минуту, каждую секунду, которую мы проводим в этом мире. И я всем, кто смотрит это видео, от души желаю обрести это счастье, этот покой, эту гармонию внутри, чтобы вас ничего не отвлекало от вас, да, прежде всего. И чтобы все, кто находится вокруг, могли напитаться этой энергией от вас, чтобы они получали, чтобы эта энергия излучалась, да, чтобы люди грелись в лучах вашей энергии. Это потрясающее чувство. И я бесконечно благодарна Елене, всей ее команде за поддержку, за то, что они делают такое замечательное дело, за то, что они помогают людям. Еще хочу сказать, что если вы считаете, что данный курс, например, дорогой, может быть, я с вами соглашусь, может быть, и не соглашусь, потому что с одной стороны да, а с другой стороны, сколько стоит ваше счастье? Сколько стоит ваш душевный покой? Сколько стоит ваш мир внутри вас? Он бесценен. Его нельзя оценить деньгами, понимаете? Его можно оценить только попав в него, только обретя его вновь. Мы рождаемся с ним, но потом по каким-то причинам мы его теряем. Поэтому я всем вам желаю искренне обрести, снова обрести этот мир, обрести вас самих. Счастья вам, любви и гармонии. Обнимаю вас. Всего хорошего.